Всем привет, мои дорогие подписчики! И как вы поняли по названию ролика, мы сегодня будем проводить стрим. Кстати, я забыла сказать, что вы молодцы, вы добили 23 подписчика, но я хотела 20. Вот за это я вас прощаю. Так вот, добейте мне 30 подписчиков. Ну да, я сказала это в прошлом или в прошлом-то ролике. И я как раз говорю о том, что будет сегодня изменение Оски. И моей, и Лешиной, и создавание разных осок. Вот, ребят, мы заходим в эту вкладку, то есть домик. У меня никнейм у Леши. Только не говорите, что у него типа девушка есть, мне как бы пофиг на это. Давайте все менять. Лицо мы поменяли, а теперь позу. Круто, все четко. А теперь создаем новую оску на канал. Так, цвет кожи мы чуть-чуть поменяем на темный. К волосам теперь мы подходим к сразу создаем. Короче, ребята, хотите узнать, какая у меня старая ос была? Давайте я ее сейчас создам. Посмотрите сами. Вообще какой-то отстой полный, потому что у меня вкусов в тот раз вообще не было. Во, какая у меня ос была уродская, примерно. Если честно, меня бесят такие вот оски без вкуса. Примерно. Я сейчас это все поменяю. Хай ты тысяч, потому что... Так, сейчас мы будем... Стоп. Я поняла. Неудачные кадры какие-то. Короче, переходим к волосам. Так, создаем тут это. Короче, мы создаем вот эти цвета. Добавляем новый цвет. Новую причесочку выбираем. Что-нибудь выбираем в этой вкладке. Например, мы выберем вот это вот это вот даже скажу. Не, вот это вот лучше. А, нет, не подходит. Ладно, сейчас. Шикарно. Теперь выбираем челку какую-нибудь. Так, давайте вот эту вот. Чудесно. А теперь переходим к глазам. Заходим в эту вкладку и выбираем какие-нибудь глазки. Так, я выберу, например, ой, не такие же. О, это няшка просто, ладно. Ну, такие мне глаза вообще не нравятся, так что, к примеру, мы выберем вот эти вот глаза. И цвет глаз мы подбираем также под глаза. То есть так вот. А теперь мы идем к одежде. Извините, ребят, не к одежде, а к удалению разных предметов. Давайте вот так вот поставим. Все такое. Переходим к одежде. У авторов совсем нету вкуса. Так, создаем. Теперь без каких-то остановочных кадров. Так. Ребят. Короче, мы сейчас все удаляем. Вот эти вот все. О, вот это вот хорошо подходит. Давайте посмотрим под этот. Ребят, это вообще шикарно. Смотрите, вообще шикарно. Давайте посмотрим. Оп. Хоп, хоп. Давайте вот такую желтенькую возьмем. Такую вот юбочку. Вообще красотища. Если вы скажете, что у меня нет вкусов, вы держите свой язык за зубами. Я же сказала просто в шутку. И, кстати, я кое-что хочу сказать вам, мои подписчики. Я вам, как говорила в начале видео, вы могли бы добить 20... Ой, мне 20 есть уже. Имеется 23. Вы бы могли добить мне 25 хотя бы подписчиков, потому что я вас не заставляю. Кстати, вот такая вот красотка у нас получилась. Переходим к следующей оске. Теперь мы переходим к нашему вару, потому что мы его создавать будем сейчас. Переходим сначала к волосам. Выбираем какой-нибудь цвет. Ой, извините, не то выбрала. Как мне вару создать, интересно. Короче, мы будем создавать просто девочку бесячую. Сейчас вам покажу. Так.
Угу. Завтра, ребят, видео, наверное, не будет, потому что я ухожу в гости. Так, вот. У меня реально такая ос была раньше, очень даже раньше. Это у Маши, ой, у Мизуки Кимоно была такая ос также раньше. Но она сейчас ей не нравится очень сильно. Кстати, ребята, у меня завтра проверочная работа по биологии. Ну, 100 пудов напишу, потому что она очень легкая, наверное, будет. Так, смотрите. Я сейчас сделаю какую-нибудь юбочку. Ой, девочки, да. Девочки, это вообще красота. Если честно даже сказать, то я даже не против и второго стрима, который будет 1 марта. Если вы будете, конечно, рады этому стриму, то я его обязательно проведу. Пишите плюсики, если вы этого хотите. А если не хотите, то минусы. И, ребят, переходим к следующей части стрима. Пам. Пам. Конечно же, пам. И еще раз пам. Тень убрана, теперь мы создаем мозгу. А, точно, фон, извините. Подойдет ли такой фон? Пишите плюсики, если да. И с ответом также пишите да. Колдуем, колдуем, и появляются волосы. Колдуем, колдуем. И еще раз у нас появляется челка, как у Лёши. Колдуем, колдуем, у нас появляется лицо. Пам, и у нас появляется одежда. Теперь окрашиваем. Пам. Та-дам! У нас получилась такая чудесная оска. Ребята, теперь самые интересные части этого стрима. Конечно же, обработочка. Конечно же, скриним, это самое главное. Давайте открываем. Опа, все соскринили. Переходим в Ibis. Все, мы в Ibis. Заходим в мою галерею. Новое полотно. Выбираем ок. И вот так. Теперь мы рисуем, загружаем новую фотку. Вот эту, видите, цифру 1, и там несколько слоев. Вот сюда заходите, выбираете вот эту вот штучку и импортируете вот это вот. Например, фотку. Любую прям. Из галереи, из любой этой. И вот так вот галочку нажимаете, если это вам подходит. Берем любую кисть, смотрите. Вот так вот типа получается. Сильно темно. Вот так пока получается. Давайте сделаем слезы. Например, мы выбираем там цвет какой-нибудь. Пока вот так, ребят, получается. Можно сказать, кровь даже сделать. Вот пока вот так получилось. Очень красиво. И эта обработка очень красивая. Так что давайте я сделаю огромные прям круги. Красные. Вообще смешно. Опа, красный, красный. И у нас получилась обработка. Круто. И для новичков. Вот заходите в эту стрелочку, которая идет влево. Заходите вот сюда. Третья кнопка «Сохраните как PNG». Нажимаете. Видите загрузку. Пускай загружается, пока сохраняется. И у вас сохранилась фотка. Ребят, это вся обработка и весь стрим. Так что всем пока, мои зайки.